Ютуб, привет, друзья, привет. Всем привет. Сегодня добрался до квадрика, разбираю, ковыряю. Короче, в итоге, что у меня произошло? Летом еще ездил, замечал, по кочкам на ходу проскочишь, такой стучок небольшой. Думал, рулевая. За колесо берешь, маленько люфт есть. Ну вот, снял я рулевую тягу с наконечниками, вот которые колесу, что на одном, что на второй, они такие плотненькие, а которые с рулевой сошки идут, они жиденькие, уже подразбило. Естественно, я сейчас смазочку разберу, поменяю, прессом их давану, и они станут как новые. То есть на год, на два их мне точно хватит спокойно. Как бы в запасе у меня еще тяга такая есть, еще одну прикуплю, на всякий случай. Потом, когда уже эти полностью разобьет, поменяю обе тяги. Ну, для них это пока ревизия. Одну я уже сделал, поставил, вот так. У меня стоит квадрик разобранный, без колес. Одну тягу я сделал уже, вторую сейчас сделаю. Причина у меня была совсем не в тягах. Ну, как бы маленько колесо выходило, мне тоже. Пока разбирал, нижний проверил, шаровый-то я менял в этом году по весне. Они в идеальном состоянии, пыльнички идеально. Смазочку снял, посмотрел, чуть-чуть добавил. Шаровые и нижние отлично. Ну вот верхнюю с левой стороны, ой, с правой, у меня вот она, ее раздолбила. Ну, вот она и берешь, она получается туда-сюда ходит. И, короче, хана. Опрессовать ее не опрессуешь. Это рулевые наконечники, там опрессовать можно, а эти бесполезны. Ее только под замену. Потому что прозевал я, как это называется, ну, видите, пыльник. Пыльник прозевал, и придется теперь шаровый покупать, ставить. Но в остальном, как бы, все проверил. Сальнички на редукторах проверил. Рулевую сошку проверил отлично. Шаровые нижние отлично. Наконечники я прессую сейчас отлично. Сайлентблоки отлично. Пробег получается у меня 4500. Вот только на 4500 получается. Нижние поменял шаровые. Ну и вот верхние. Потому что прозевал пыльник. Если бы пыльник не прозевал, она вот начинала уже, как бы давала уже летом на выходе тук небольшой. Надо было внимание обратить. Так бы почистил, смазочки бы забил. Под краям тут маленько можно было поддавить. Я поддавил, но не хватает. А вот если бы тогда бы не прозевал, поддавил бы смазки, сейчас забил новый пыльник, и она бы еще ходила и ходила. Так что надо периодически коней загонять, хотя бы посезонно. Весной, перед летом проверку делать, и после лета загонять, делать проверку. Потому что разбивает одно, за ней тянется другое, как цепочка. У меня получается рулевая подстукивала, вот, то есть шаровая вот накрылась, а из-за нее получается колесо у меня вверх-вниз ходило, люфтик было, на амортизаторе маленько втулочки подразбило, ну и вот наконечник рулевой. Ну, сейчас втулочки переточу, сделаю другие, поплотнее, наконечник отрисовал. Ну, за это поеду шаровую смотреть. Хоть бы только была в продаже, или подбирать от кого-то, от чего-то буду. Подбирать, да, токарям подтачивать. Главное, чтобы посадочный вот этот хорошо туда подошел. А здесь можно маленько точкануть. Либо сам рычаг точкануть, либо шаровую. Ну, шаровую я распиливал. Довольно-таки толстый материал, но это видео есть там по нижним шарам. То есть можно ее спокойно снимать. Фазочку снять чуть-чуть здесь и фаску под кольцо снять, под стопорное, если будет большеватая.
Ну и по рычагам еще как бы, как они вот делали. Здесь дырки сделали, как вентиляционные или сливные, а на этой трубе нет ничего. И вот получается она вода. Там везде почти она полная воды. Вот сейчас засверлюсь, отметки поставил здесь вот, потому что он же у нас вот так стоит, вниз. Вот я отметки поставил, сейчас здесь небольшие просверлю, чтобы водичка вытекала. Если он будет полный, еще и где-то на холоде постоит, ночь забыли загнать или еще что-то, вот эти все швы, трубу, швы, все будет размораживать. У меня на старом, получается, также не было дырок, только не передние, по-моему, задние рычаги, или передние, уже не помню. И тоже вот через салимблоки потихоньку все равно попадала вода. И у меня полный салимблок за все время набрался. Отверстий не было сливных. Ну, катайся туда-сюда, и морозик был, что-то градусов 10, наверное. День покатался, на улице оставил его, не стал загонять, потому что машина гаражила. Все, и у меня потихоньку начало рвать крепление. То есть трубу надорвало. Ну, я вовремя увидел, оттаял, снял, обварил, дырки сделал. После того, как дырки сделал, вот покатаюсь по воде, нет-нет, бывает, залезу, какой-нибудь палочкой, иголочкой шевельнешь, побежала водичка, что все равно там подзабивает. Все, водичка выбежала, все четко. Сейчас вот доработаем рычаг еще. Как бы, ну, остальное по передку все проверил, все отлично. 4500, никаких серьезных проблем, косяков нету. То есть нормально, можно спокойно и до десятки, по-моему, катать. Если сейчас вот шаровую поменяю, тут смажу, все сделаю, поддавлю ее, чтобы она поплотнее была. Она хотя и так, вон, нет, плотненькая такая. А это прям разбитая. Все. Потом попозже, через месяц, может, заднюю ревизию сделаю, подвесочку. Рычажки, амортизаторы сниму, колеса сниму, амортизаторы сниму. Поработаю рычагами, потому что я задних ШС менял. Там все смазывал, сальники менял, видео тоже где-то есть. Там сальники были криво забитые, то есть не прямо, а так на угол. Вода попадала, все позаржавело. Сейчас все четко сделал, собрал, поставил. Работаем, если четко, мягко работает, закусывания нету, как раньше было до этого, то и все, амортизаторы промажу и опять спокойно катайся. Ну вот как-то так будем делать. Собирать, показывать вам не буду, тут ничего сложного нету, все легко, все просто. Всем спасибо, всем пока. Не ломайтесь, ребята.